сегодня в автоцентр автопарк поступил автомобиль Mazda 3 2008 года выпуска. Автомобиль оснащен 1,6 литровым двигателем с автоматической коробкой передач. Коробка автомат может находиться как в положении D автомата полного, так можно перевести ее и в ручной режим переключения передач и повышать, понижать передачи в ручном режиме. Можно ехать просто на D и будут они автоматически включаться. Автомобиль Юрки Городской. Дорогу держит прекрасно. Посадка очень-очень удобная. Чувствуешь, как слился с автомобиля, так сказать. 1.6 двигателя по городу хватает. Расход составляет при этом примерно 7-8 литров. В городском цикле подвеска работает четко не гремит не стучит двигателя не слышно кондиционер дует довольно прохладно в салоне никаких неудобств не ощущаешь в автомобиле светлый салон радует очень очень чистый не затертый никаких проблем нет не, не порван не затерт не прокурен никаких дефектов абсолютно. Состояние очень отличное по салону. Двигатель приемистый. Коробка работает на отлично. Очень хорошо. Динамика разгона великолепная для 1.6 автомата. Радует своей ездой. Автомобили автомобиле есть все необходимые средства, такие как кондиционер, музыка установлена довольно хорошая, качественно играет стеклоподъемники передние и задние, подогрев сидений стоит. Все-все мелочи, которые необходимы, чтобы комфортно чувствовать себя как на коротких, так и на дальних расстояниях. Вся электроника, все кнопочки, все работает на 100%. Если вас заинтересовал данный автомобиль, обращайтесь в компанию Автопарк.